Эх, надо сходить опять в магазин, потому что, ну, я обожаю просто сюрпризы. Как же без этого? Кошелек. И я пошла. Так. Опять котята, эмоджи и ням-нямсы. Хорошо. Вау, у них так украшен по новогоднему магазин. Это так круто. О боже, котята остались только одни. И только из первой серии. Все, я беру котят. 100%. Эмоджи, пожалуй, возьму. Этот. И вот этот. И, конечно же, ням-нямс. Ура, у них новый ням-нямс. Я так мало сюрпризиков взяла. Жаль, конечно. Поэтому навряд ли мне дадут. Все, на кассу. Вау, у вас так красиво магазин украшен. Вау, у вас еще здесь елочка есть? Да, елочка. Спасибо за комплимент. Не за что. Вот, что я беру. Хорошо, с вас $80. Хорошо. Вот, держите. $80. Спасибо. Приходите к нам еще. Обязательно приду. Так, а я пошла домой. О, Лиз, ты опять притащила новые сюрпризики. Ага. Да? И что? Ведь сюрпризики это хорошо. Ну да, я согласна. Давай уже распаковывать поскорей. Хорошо, давай. Нам понадобятся ножнички. И давай, наверное, с котиком начнем. Да, давай. Ну хорошо. Так. Ой, почему ты так мало котиков взяла? Потому что там было столько и все. О, понятно. Так, давай здесь его откроем. Здесь там все открылось. Вот. Так, котик какой. Он с арбузиком. Вот такой вот. Он выглядывает сзади арбузика. Такой няшка. Я этого котика положу к остальным котикам. Мяу. Мяу. Да. Так что давайте положим его сюда. И в конце я покажу, возможно, коллекцию всех котиков. О, давай дальше эмоджи распаковывать. Давай. Кстати, вот наша коллекция эмоджи. У нас их уже довольно-таки много. Вот там лежат наши эмоджи. Кстати, Алис, а где вкладыш? Сейчас принесу. Сейчас. Вот вкладыш. Ты его опять туда положила. Мы уже открывали. Алиса, где вкладыш? Упс, кажется, он по пути вывалился. Алиса, тащи. Сорки, сейчас принесу. Ну и Алиса притащила пустую коробочку. Вот вкладыш. Ну, наконец-то. Алиса, ты повалила всех наших смайликов. Ой, да ничего страшного. Ну, давай посмотрим вкладыш. Вот. Наш вкладыш. И да, ребят, давайте сейчас откроем наших эмоджи. Так, давайте возьмем пакетик наш и откроем. Аккуратненько. Чтобы не разрезать. Кто там у нас? И это такой смайлик, который подмигивает. У нас такого смайлика не нарисовано. Значит, он под знаком вопроса. И это супер-пупер редкий. Вот. Здесь написано очень редкий, да. Так что вот. Это очень круто. Такой вот смайлик. Он подмигивает, и он глянцевый. Идет в нашу коллекцию смайликов. И давайте откроем второй. Давайте сверху я здесь надрежу. Так. Здесь там, вот, отрезалось. Все. И кто же там? Что же там? О, это такой смайлик, даже не смайлик, а стикер такой, цветочек. Вот
Потому что есть еще эмоджи цветочки. Так что вот, это такой вот у нас красивый блестящий цветочек. Он у нас, естественно, под знаком вопроса. Класс! У нас попалось 2 эмоджи под знаком вопроса. А теперь, ребятки, давайте раскроем наш ням-нямс. Ножницы нам для этого не понадобятся, а только сам ням-нямс и руки. Открываем. Так. Давайте высыпем. Естественно, наш вкладыш, первая серия ням-нямс. И здесь вот редкий, супер редкий и обычный. Так, это отложим. Во, кстати, здесь приклеили к обложке. И мы его потом приклеим сзади к ням-нямсу. Давайте сюда пока приклею. И ножницами. Я сказала, что ножницы нам не понадобятся, но, как видите, понадобились. Главное, ням-нямса не разрезать. Так. Что-то его очень плохо. Вот. Так, открывайся. Кто же там у нас? Кто же? Это вот такой вот няшный ням-нямс. У него здесь бантик. Камера плохо передает. Вот такой вот миленький ням-нямс. Он глянцевый, да. И мы должны ему назад приклеить вот этот вот стикер. Давайте его приклеим. Кстати, это супер редкий нам попался. Это очень круто. Вот такой вот ням-нямс. Он няшный, я так понимаю, это мороженое, типа. С такими ушками, как у котика. Сейчас я покажу всех наших ням-нямсов, которые нам попались. Вот такие ням-нямсы нам попались. А вот так вот они выглядят с задней стороны. У нас 2 супер редких и 1 редкий. Вот такие вот у нас были сюрпризики. Понравилось? Ставь лайк. И не забудь подписаться на мой канал. Всем пока-пока. Пока. Наберем под этим видео 10 лайков. И я сразу же сниму продолжение. А с тобой была София Пес. Люблю, целую, обнимаю. И всем пока.